Ах, ты ж напраздновался уже, да, я вижу. Че сыграть? Че сыграть? А, а, помнишь, был такой актер Леонид Быков? Ну, помню. помню. А, помнишь фильм а, «В бой идут одни старики»? Не смотрел, будет тут эти старики не, смотрел, не Ну там, где он говорит, это ну как вы понимаете, это не вокал, это эскиз к вокалу. помнишь? Песенку помнишь, ну, какую да. он пел? Ой, лузи, лузи. Это, как вы понимаете, не вокал, это эскиз вокал. <звук> не будешь, да? Нет, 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 нет. Ну другую давай, давай, давай. Э -э, эй, не про, не про. Ой, не про, да, да, dai, да, да, да. Тай, да-тай-да-тай. Тай, рита, да, та, тай, ри, тай, ри, тай. Там паром. Ой, не про, не про. Ты широк могуч. Над тобой летят. Слабо, да? Слабо. Так а что ты можешь? Ну, Мурку, что ли, давай? Мурку. Мурку давай. Ну пока не, не, мне сыграет 24 й каприз. Там Хорошая гитара, хорошая. Просто потрясающая. А ты гитару как настраивал? На бум лазаря? На слух. Хороший у тебя смысл, Медвежий такой, правильный. А тебя кто учил да, на гитаре нет. играть? Слон или медведь? Ну, сам. Сам, сам ну, слон. Что, неужели сам приехал к тебя учить на гитаре? Неужели Владимир Владимирович? Прям сам. Брал. У пацана была эта... Ну ладно, о чем поговорим? Гитарка, короче... Вот я по тетрадке вот сидел на бревнах и играл на гитаре. А это правильно, Привет. это правильно. Главное, чтобы тетрадка была не в клеточку, а в косую. Нет, она была как раз в клеточку. Ну вот поэтому ты так и играешь, у тебя вся музыка в клеточку. Она должна быть в косую. Нет, а нет. Это... Я тебе как почетный... Ты, ты мне скажи вот... Э, как музыкант-музыкант, ты на гитаре играть умеешь? Ну как не умеешь? Ну правильно. А эти буквы, а буквы? Я знаком даже с людьми, которые выступали на Грушевском фестивале. Потрясающе. Это, конечно, передает тебе определенную часть их таланта ментально. Хотелось бы послушать что-нибудь в исполнении столь выдающегося музыканта. Но сам на... Ну, только в коре пьет. Мочи. Только в Мочи. Дио. На дно. Шти, даже Я даже таблет. не знал, что можно ее так собрать. Один да да да, -да, -да. Проснется пришти. Ты потрясающе. Это шикарно, жара. жара. Смерть от того лишь нужна. И мы, мы вернемся домой его смерть и кровь Вновь насытят нас А смерть ему Может Бог воздаст Что нас ждет Море хранит молчание Жажда жить Слушать сердца до дна да. Жить здесь ничего не стоит друг, но не твоя. Крутяк, крутяк, крутяк. Я считаю, что тебе надо поработать над некоторыми моментами. Э, отработать э, э, немножко, э, как бы тебе сказать, такие сабертонами у тебя да, где-то. Э, ты попадаешь в ноты э, только на обертанах э, ритмический, э, ритмический рисунок песни выглядит как изорванная газета э, так ее нельзя петь в принципе э, песня это группы ария и исполнение дио дио э, э, поет совсем иначе э, ему конечно очень далеко до тебя э, в мастерстве э, но у тебя тоже есть куда расти да Кобзона, например. Да. Вот учись да, у Кобзона. Кобзон учится, вот так, да, тот спел пел, пьешь? помнишь, как это? Там, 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 да, да, там, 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 там. Ну, это же Кобзонище. Это ж не, это ж не человек-глыба, Кобзонище, да? Ну, да-да-да, да, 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 и да, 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 да и да. А, Правильно. Давай, 아, давай, а, держи. А, а, держи, Марку. А... <с Gabriel> держи, Марку. Значит, спички у тебя есть? Спички? Да. Есть. Спали гитару. Зачем? Я ее только купил, вот прям. Я ее ну, пока ты ее не износил, пока ты ее не изнасиловал. И не обесчестил. Лучше сожги. Я семь гитар уже... Ну тогда, тогда себя подожги. Ну, может быть, это действительно лучше, чем гитару. Зачем инструмент портить? Подожги себя. Представляешь, как у тебя низа... Вверха у тебя проявятся какие ты будешь гореть. Ну, а че, я плохо пою? Отлично, по отлично. Но до Кобзона тебе еще далеко. Дио ты уже переплюнул, а до Кобзона тебе еще далеко. Могу тебе билеты на Кобзон на концерт порекомендовать. Хочешь? Да нет, нет. Чего? Найти. Хороший концерт. И, а гонора... пострю... И гонорар неплохой. Маленький, но хороший. Ну, в принципе, тоже неплохо. Но Кобзон для меня вообще нет. Не авторитет. Э, не авторитет уж. Конечно, не авторитет. Мертвые авторитеты нам не авторитеты. Тут я с тобой согласен. Я Кобзону, Кобзон вообще Кобзон... а он сам по себе то он тоже такой. Ну, он же тоже пел Дио. На самом деле он был подпольный рокер и пел песни Дипеопол, Влад Зеппелин на э, подпольных концертах за большие деньги. Поверь, за что я знаю. Я вот помню, как, как он вот смог, он за да, он кобзонил, да? Ты что? А День Победы почему не празднуешь? М? Почему День Победы не празднуешь? Как я не праздную? Я праздную. А почему трезвый? Ну, как сказать? Я не, не совсем трезвый, но я выпил три рюмки только. Ну, три, три рюмки, понятно. Понятно. Третью надо заплативших Правильно. уже. Сдавать. За, погиб... за погибших. Пить. Ты знаком был с погибшими, да? да? Ну конечно. Как же нет. А как же так? Они, Я... ж погиб... Они ж погибли. 85 лет назад. О. Или И сколько 85 там? 85 лет назад. Я имею в виду погибшими, которые сейчас в Украине погибли. А, ну так это мы сами виноваты, ну что. Ты? Ну, вот так вот. Это же мы вместо Гитлера. Раньше... Это раньше Гитлер пошел. Помнишь, как у Высоцкого было? Идут по Украине солдаты группы Центр. Помнишь такую песню? Да, это... А теперь мы вместо Нет, солдат. Это... А теперь мы вместо солдат группы Центр. Мало чем от них отличаемся. И делаем то же самое. Как бы перед нами все цветет, за нами все горит. Это прям про нас. Так что, в общем-то, как бы ничего нового и удивительного. Умер Максим, да и хер с ним. Да-да, тут, тут такая политика. А, политика виновата, да? Так вот, я скажу, что гитлеровские солдаты, они тоже не говорили, а не виновата я, это нас э, э, вождь послал. Вождь, кстати, знаешь, как по-немецки слово вождь? Вождь по-немецки не Лидер, знает. да, лидер нации. Знаешь, как переводится? Вот как у нас называют президента, по-немецки не это да. звучит фюрер. Как, какая новость, а, фер, да? Да, фер, mm -hmm. да? А в главном штабе вооруженных сил нашей страны хранится. Фугаш, фуражка э, Адольфа Аллозича э, Шекельгрубера в миру Гитлера. Вот мы как бы исследуем по пятам Адольфа лозыча А что помер-то и помер. Да, он тоже был не глупый человек. Кто? Гитлер? Да. А почему тоже? Кто еще не глупый? Да, и Сталин. Вот Сталин глупый был. Сталин был глупый, а да. Гитлер был не глупый. Поэтому Сталин и победил, правильно? Сталин его не победил, победил его Берия. Вот это новость. Оно а ну, поведает. Может, я что не знаю. А, а, потому что у Сталина он, как бы сказать, не воспринимал. Ну, то, что ему люди рассказывают, ага. ну, он думал, что это какая-то херня. Ну, идиот был, да? Ну, ну не идиот, он... Как бы Федор сказать, Михайлович Достоевский. Не воспринимал это всерьез. То есть он все воспринимал, как бы сказать... В шутку. Правильно. Не в шутку, а... На проверку. А, ну а как иначе? Это, да же, это же лидер огромной страны. Вождь, нации, фюрер советского народа. Да, да, ну как иначе? Ну, вот поэтому поэтому правил Берия. А, правил Берия. Да. То есть одни грузины, да? А, блин, я уже забыл, как Кабо. У него погонял. Коба, а не Кабо. Коба, да. Ну одни грузины российская правят. Сейчас вот Ивана Швили, до этого э, Михо Саакашвили, до этого Эдуард Шаварнадзе страшное дело. Притесняют русских. Ну, ужас. Да ужас. Ужас. Сатрапы. Как есть сатрапы. Ну, это Грузии. Ну я же говорю сатрапы. Ему, ему, а ты знаешь, как ему отдали грузи? Кому? Шаварна. А, ну, царица Тамара, наверное, передала. Только мы воле славши меня царица Тамара. Я уже не могу. Ему Ельцин передал, ёпт. А-а-а, ёпт. Я забыл. Он Главное сказал, слово, ёпт. Э, он сказал, бери. Ну, это вот как Хрущев <смешний> Крым Украине передал, так э, Ельцин Грузию <смешний> Шеварнадзе ну, передал. Так тот хоть Украине передал, а этот не грузинам, а Шеварнадзе, Представляешь? Негодяй, негодяйский. Я дохера книжек прочитал. Дохера статей всех. Ну, да, да. То есть... Я книжек маугли, а статей Уголовного кодекса раз. боюсь предположить. Ну, статей Уголовного кодекса я не знаю много. А вот следовало бы, следовало. Среди прочих, среди прочих верований, в Уголовном кодексе существует и такое, что каждому будет дано по статье его. Так вот, статья 380, уже не помню какая это там, говорит о том, что развязывание, пропаганда и ведение агрессивной войны есть особо тяжкое преступление, которое карается лишением воли на срок от 7 до 12 лет или 7 лет расстрела. Ну, это было в годы войны. Чего в такой статьи -то? нет. Да что ты, что ты касатик, что ты? Это действующий уголовный кодекс Российской Федерации. Ну, а в чем развязывание войны у меня? У тебя? Да. Ну, пока ни в чем. А там посмотрим. Как ты будешь со следствием сотрудничать? Как будешь рассказывать, когда при каких обстоятельствах был завербован, как стал передавать информацию врагу, как пошел на сотрудничество со своей совестью и где фашистующие фашисты, фашисты фашистуют на фашистских фашистщинах? Все Я вот, все как на духу, как да. расскажешь, так и так и поговорим. Скайфарк. дед, какая разница? Какая да большая? правильно. Я сам боец. Боец невидимого на фронта, боюсь предположить. Да. Понимаем. А почему не на СВО? М? Почему не на СВО? Что не освоил? Не на СВО, если это боец. А СВО? Да. Ну, освоил. Ну, освой, освой. Освой. Это мне знакомо. Это вот примерно из этой серии. Я боевать, воевать Я не пойду, не пойду никуда никуда. Ну, что возьмусь. возьмусь, а воевать? Шиш с маслом. Я тяжко раненый при операции. Меня, видишь, как? Оттяпали. Я воевать не пойду никуда. Никуда. Ну, что возьмусь. Ну, возьмусь. А воевать, а, боевать. а боевать. Ладно, у тебя ко мне вопросы Я есть, прошел. то мне с тобой как-то скучновато стало, честно говоря. Ну а что тогда? Ну, поешь ты плохо, предложения в слова связываешь слабо, День Победы не празднуешь, слабоват. Ну, как не празднуешь? Ну, как не празднуешь? Разве можно праздновать День Победы, заявив, что ты уже накатил? Разве это празднование? День Победы это можем повторить на Берлин, не знаю, куда на Киев, куда-то там еще хочешь. Вот меня полные. Вот стакан. Ладно, свободен. Пока. Надоел ты мне. Знаешь, ростовский енот? Я не знаю, кто ты такой, який ты сильный и такая иначе, Но мы на, на, на тебя настолько начхаты на твою думку и на твои оценки. Просто пху и роз, розтерта.